Жизнь на руинах. Как после пожара на военном арсенале в Ичне выживают пострадавшие от взрывов. Униан, Украина. Ирина Синельник, Униан, Украина. 6 мая 2019 года. Чернигов. Взрывы на территории 6-го арсенала Минобороны в окрестностях ПГТ. Дружба в Ичнянском районе в Черниговской области. Военная часть А-1479. В начале октября прошлого года стали очередной чрезвычайной ситуацией на военных складах в нашем государстве. Но даже через полгода причины инцидента, наверняка, неизвестна. То ли преступная халатность, то ли вражеская диверсия, виновные до сих пор не названы, следовательно, никто не привлечен к ответственности. Впрочем, это уже превращается в национальную традицию. Также традиционно значительную часть восстановительных работ пострадавшие от чрезвычайной ситуации на военном арсенале вынуждены выполнять самостоятельно. Официально в Черниговской облгосадминистрации ущерб, причиненный взрывами, в прошлом году оценили в 35 миллионах гривен. Было установлено, что повреждения получили 297 зданий, разрушено 4, 16, аварийные, не подлежат восстановлению 20 зданий. Следует отметить, что сразу после инцидента, осенью прошлого года, правительство выделило 100 миллионов гривен для ликвидации его последствий. Впрочем, до конца года было израсходовано лишь 10% от суммы. Остальные средства вернули в госбюджет. И только в апреле 2019 года депутаты Черниговского областного совета ходатайствовали перед ОГА, чтобы она уговорила правительство выделить средства для проведения восстановительных работ и возмещения ущерба пострадавшим людям. Сами виноваты. По состоянию на апрель, в пострадавших населенных пунктах восстановили или еще восстанавливают образовательные учреждения, в ПГТ. Дружбы школы оперативно отстроили и открыли еще до Нового года, а вот в садике, принадлежащему воинской части, работы до сих пор продолжаются. Некоторым, у кого были разрушены дома, приобрели жилье, в частности, 17 домов. Решением данного вопроса занимался Ичнянский горсовет. А вот с ремонтными работами все не так безоблачно. Местные жители недовольны невыполнением вообще или некачественным проведением ремонтных работ в их домах. В селе Августовка, которое входит в состав Ичнянской объединенной территориальной общины, наибольшим разрушением подверглись здания по улице Садовой. Там несколько домов были разрушены дотла. На улице Вокзальной большинство домов пострадали от взрывной волны. У них были выбиты двери и окна, повреждены крыша. Жители села рассказывают, что окна починили, но не всем. Некоторым пришлось восстанавливать их за свой счет. Выделили некоторые строительные материалы, шифер, доски, краску. Но работы ремонтники выполнили частично или не выполнили вообще. Местные сетуют на то, что после взрывов на военных складах их дом обследовали поверхностно. Более того, через некоторое время в документах появились комментарии, что дома просто имеет запущенное состояние, ввиду ненадлежащего ухода. Например, об этом рассказывает Галина Кряхтенко, у которой от взрывов пострадал дом пожилых родителей в Августовке. По ее словам, в доме в результате чрезвычайной ситуации, произошедшей полгода назад, от стены на 4 сантиметра отошла печь, на стенах появились трещины. Женщина говорит, что сначала родителям сказали, что осенью восстановительные работы выполняться не будут, все будет сделано весной. Но весной в документах якобы изменились формулировки. Кряхтенко не может получить в горсовете копии актов обследования, экспертных заключений. И теперь как будто бы определено, что дом находится в плохом состоянии не из-за взрывов, а из-за ненадлежащего ухода. Аналогичные истории рассказывают и другие жители села. «Разве я виновата, что у меня дом деревянный, а не дворец?» Возмущается одна из жительниц Августовки. В общем, на невыполнение или некачественное проведение ремонтных работ жаловались жители таких домов Августовки. Улица Вокзальная, 5, 27, 29, 34, 42, 48, 43А, 50, 52, 54, 57, 62,
улица Садовая, 50, 52. Признаки заговора и ненадлежащая экспертиза со слов местных жителей, несмотря на то, что официально виновных в ситуации нет. На самом деле можно назвать несколько фамилий. Во-первых, люди недовольны действиями первого заместителя ичнянского городского головы Александра Бондаря, который, находясь в селе, на просьбы людей, для оценки ситуации в их домах, даже из машины не захотел выходить. Во-вторых, по словам одного из черниговских специалистов Анатолия Скипского, который входил в состав экспертной комиссии по обследованию пострадавших домов, он, по поручению городского совета, лично провел экспертизу около 100 объектов. Впрочем, жители Августовки рассказывают, что экспертов, которые бы ходили по дворам, определяли бы убытки и делали бы выводы, дома повреждены от взрывов или вследствие ненадлежащего ухода, никто не видел. Однако Скипский обвинение сельчан опровергает и считает, что недовольные местные жители очень наглые и, в-третьих, люди жалуются, что горсовет, выделяя средства на возмещение нанесенного ущерба, не предоставил местным жителям достаточной информации для их получения и они не все смогли воспользоваться этой помощью. По словам депутатов Ичнянского городского совета Елены Бутурлин и Ларисы Реус, ситуация довольно странная, ведь их кандидатуры не были включены в состав комиссий, которые обследовали помещения, пострадавшие в результате взрывов. А странная она тем, что Лариса Реус, депутат именно в этом округе и хорошо знает, кто действительно живет в селе, а кто мог воспользоваться государственной помощью просто под шумок. Получилось так, что людям, которые имели дачи в Августовке, приобрели жилье, а тем, кто постоянно проживает в селе, помещение даже не отремонтировали, говорит Елена Бутурлин. Об избирательности оказания помощи рассказывает ее коллега Лариса Реус. Например, по ее словам, у одной семьи было 2 дома на пострадавшей от взрывов улице Садовой. В одном люди проживали, а возле другого только обрабатывали огород. Оба дома были серьезно повреждены, и хозяевам приобрели сразу 2 дома в Ичне. А вот другая семья тоже имела дом, в котором на момент взрывов никто не проживал. Впрочем, им в приобретении жилья, взамен разрушенного было отказано. Я считаю, что если одним в такой ситуации приобрели жилье, то и других нужно также обеспечить, отмечает депутат городского совета. Впрочем, депутаты не исключают, что некоторые из пострадавших имели определенные договоренности на уровне местной власти. Например, в Ичне, на улице Небесной Сотни, один из домов был признан аварийным, несмотря на то, что, со слов соседей, постройка была возведена с ошибками и трещина в одной из стен в нем появилась задолго до взрывов на военном арсенале. Впрочем, пострадавший дом оценили в более чем 480 тысяч гривен. И, соответственно, за такую сумму еще до Нового года был приобретен другой дом. Однако, несмотря на необходимость отселения, по крайней мере, так сказано в документах, семья, которая якобы пострадала, сейчас имеет 2 дома и спокойно проживает в обоих. В то же время для семьи Светланы Кузьмич из Ични, которая воспитывает 5 детей, жилье, вместо пострадавшего от взрывов, не приобрели. Еще осенью семья была в списках на отселение, а весной из них почему-то исчезла. Эксперт, который идентифицировал дом Светланы на предмет аварийности, причиной запущенности назвал отсутствие водостоков. Еще одна деталь, которая заставляет поверить в рассказы местных жителей о несправедливости, заключается в том, что все жилье для пострадавших было приобретено через местное агентство недвижимости. И, случайно или нет, в этом агентстве произошел пожар, и вся документация сгорела. В Ичнянском городском совете проблемы жителей Августовки не комментируют, а в Черниговской облгосадминистрации считают, что возместить нанесенный взрывами ущерб возможность есть. Так, директор департамента ЖКХ и ТЭК Владимир Кривенко в комментарии УНИАН отметил, что Ичнянский городской совет и Департамент экономики и ОГА подготовили соответствующий пакет документов и подали его на рассмотрение профильного министерства. Мол, именно, там должны определить сумму средств госбюджета,
которая будет направлена для помощи пострадавшим от взрывов на военном арсенале вблизи Ични. Справка. Ночью 9 октября на территории 6-го арсенала Минобороны близ ПГТ «Дружба» в Ичнянском районе Черниговской области произошел пожар, который вызвал детонацию боеприпасов. Из-за взрывов из близлежащих населенных пунктов было эвакуировано свыше 12,5 тысяч человек. Закрыто воздушное пространство в радиусе 30 километров. Приостановлено движение железнодорожного и автомобильного транспорта. В Ичне и ближайших населенных пунктах проведена операция по разминированию территории в радиусе 16 километров от военного арсенала. Материалы на СМИ содержат оценки исключительно зарубежных СМИ и не отражают позицию редакции на СМИ.